Введение чрезвычайного положения, подписан указ, когда в Украину зайдут иностранные войска, и Узбекистан сталкивается с аномальным похолоданием. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Оппонент Шольца хочет, чтобы Украина нанесла удары дальнобойными ракетами по России. Заявление из Киева. Когда это произойдет? Феномен грузинских митингов. Поколение Z против правящей партии. Почему грузинской мечте не победить протесты? Чрезвычайное положение и катастрофическая ситуация. Чем все закончится? Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Также оставляйте свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаем. Оппонент Олафа Шольца хочет, чтобы Украина имела возможность бить дальнобойным оружием по военным объектам на территории России. Такова позиция главы Христианско-демократического союза Германии Фридриха Мерца, который имеет все шансы стать следующим канцлером. Наша позиция ясна, как и позиция фракции нашего парламента. Мы хотим, чтобы ваша армия была способна наносить удары по военным базам в России. Не по гражданскому населению, не по инфраструктуре, а по военным объектам, с которых атакуют вашу страну. Еще несколько недель назад я говорил в немецком парламенте, что пока существуют эти ограничения дальности, мы вынуждаем вашу страну воевать с одной рукой, связанной за спиной. Это не наша позиция. Фридрих Мерц известен своим желанием поставить Путину ультиматум. Буквально несколько недель назад он озвучил свои планы, если станет новым канцлером Германии. Мерц собирается потребовать от Кремля прекращения боевых действий и даст Москве лишь сутки на ответ. Если же Москва не хочет мира и не даст ответ, то Мерц передаст Украине дальнобойные ракеты «Таурус». Они, напомню, способны поражать даже бункеры. Зеленский тем временем дал понять, что уже знает, чего желает Путин, и точно не завершения войны. Украинский президент на встрече с Мерцем также заявил, что дипломатический исход войны – это способ сохранить как можно больше жизней. Кроме того, Зеленский не против, чтобы на территории Украины появились иностранные войска, как одна из возможных гарантій безопасности. І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО. В Европе продолжают говорить о возможном размещении миротворческих миссий на территории Украины после прекращения огня. В нашем телеграм-канале мы провели опрос на эту тему, и вот как наши подписчики отреагировали на миротворческий контингент в Украине как гарантию безопасности. Лишь несколько процентов наших подписчиков считают, что такие силы Украине не нужны. Также небольшое количество считает, что миротворческие силы не панацея, и они не спасут от нового вторжения РФ. Большая же часть читателей телеграм-канала «Нехта» считает, что Европа не решится отправить миротворческие силы в Украину. Этот вариант собрал самое большое количество голосов. И все же немалая часть из вас считает, что миротворцы Украине необходимы. А что вы думаете о дислокации в Украине миротворцев? Напишите свой вариант в комментариях под этим видео. Грузинская мечта продолжает бороться с протестующими. В стране теперь планируют ограничить продажу и использование пиротехники. Накануне премьер анонсировал еще и запрет на ношение масок во время митингов. Теперь же фейерверки и салют мечта посчитала опасным инструментом. В Грузии, напомню, продолжаются протесты после заявления грузинской мечты о приостановке вступления страны в ЕС. Кроме того, на улицы выходят и те, кто не согласен с результатами парламентских выборов. События в Грузии и нынешний протест молодежи – прецедент. На улице вышло поколение Z, и методы борьбы грузинской мечты на это поколение не действуют. Об этом в эксклюзивном интервью «Нехта» заявил бывший министр образования и обороны Грузии, а также член Политсовета Единого национального движения Дмитрий Шашкин. Чем отличается это поколение Z? Поколение Z очень быстро обрабатывает информацию. Они не подвержены пропаганде.
На них невозможно воздействовать телевидением, на них невозможно воздействовать пропагандой. Они получают информацию друг от друга, моментально ее перепроверяют, фейки на них не работают. И мы на протяжении последних дней видели не один пример, когда забрасываемые фейки с территории Российской Федерации или пропагандой российской мечты здесь моментально в течение нескольких минут рассыпались, как карточный домик. Эти молодые люди борются сейчас за свое будущее. Я вот это хочу подчеркнуть, что правительство не понимает, с чем оно имеет дело. Оно имеет дело не с инструкторами МОСАДа, Ми-6 или ЦРУ. Оно имеет дело с людьми, с абсолютно новым поколением, которого они вообще не понимают. И этих людей они запугать не смогут. В Лондоне назвали действия грузинских силовиков по отношению к протестующим и журналистам шокирующими сценами насилия и заявили, что Великобритания приостанавливает все программы помощи Грузии, а также ограничивает оборонное сотрудничество и взаимодействие с правительством страны до тех пор, пока не будет остановлен отход от европейских демократических норм и свобод. Это слова министра иностранных дел Великобритании Дэвида Лэмми. Очередной виток напряжения между Китаем и Тайванем. В Тайбэе приняли решение повысить уровень тревоги из-за развертывания Пекином 90 кораблей на время возможных учений. Рейтер со ссылкой на высокопоставленного представителя службы безопасности Тайваня сообщает, что эти боевые корабли Китай размещает у берегов Тайваня, у южных японских островов, а также в восточно-китайском и южно-китайском морях. Любые односторонние и иррациональные провокационные действия могут серьезно повредить миру и стабильности в Индо-Тихоокеанском регионе, и международное сообщество этого не одобрит, заявили в Министерстве обороны Тайваня. Тем временем в Пекине вновь говорят, что Тайвань – это территория Китая, поэтому КНР готова защищать свои земли. Прежде всего, я хотела бы сказать вам, что на Тайване нет Министерства обороны. Тайвань – неотъемлемая часть территории Китая. Вопрос о Тайване – это внутреннее дело Китая, и Китай будет твердо защищать свой национальный суверенитет и территориальную целостность. Чрезвычайное положение, пока экономическое, планируют ввести в непризнанном Приднестровье. Накануне соответствующий указ уже подписал так называемый лидер Красносельский. Все связано с риском прекращения поставок в регион российского газа. Уже 11 декабря указ должны одобрить депутаты так называемого парламента, передают местные СМИ. Чрезвычайное экономическое положение введут на 30 дней. В этот период все предприятия в регионе должны рационально использовать газ и другие энергоресурсы. Этого хочет Красносельский. Согласно его указу, который уже был опубликован в сети, также должен быть введен запрет на экспорт энергоресурсов, должны быть установлены ограничения на осуществление отдельных видов финансовой и экономической деятельности, включая перемещение товаров, финансовых средств и предоставление услуг. Напомню, что так называемое Приднестровье может лишиться российского газа уже 1 января 2025 года. Это связано с завершением контракта на транзит газа из РФ через Украину и нежеланием Киева его продлевать. У Лукашенко заявляют о решении освободить еще 29 политзаключенных. В пресс-службе самопровозглашенного этих белорусов называют лицами, которые совершили преступления экстремистской направленности. Речь идет о гражданах, которые были недовольны действиями режима Лукашенко. У самопровозглашенного акцентируют внимание на том, что 29 человек, которые теперь будут на свободе, раскаялись и сами обратились с просьбой о помиловании к Лукашенко. Среди тех, кто вышел на волю из белорусских колоний, 11 женщин и 18 мужчин, в том числе 6 человек, которым нет и 25 лет, 2 человека с инвалидностью, 15 с хроническими заболеваниями и 3 пенсионера. Теперь все эти люди будут жить под надзором силовиков режима. Пока Лукашенко остается у власти, а Беларусь под влиянием России, говорить о безопасности и спокойствии для Украины и Запада не имеет смысла. Так считает лидер демократических сил Беларуси, глава Объединенного переходного кабинета Светлана Тихановская. Она уверена, что ситуация в Беларуси и Украине должна решиться как единый кризис одновременно. Кроме того, Тихановская рассказала, что кардинально отличает белорусов от россиян. Мы разные нации, у нас разный язык. У
У нас своя культура, у нас свои герои, свои поэты, писатели, художники. Наш менталитет совершенно иной. По менталитету мы все-таки больше балты. У нас совершенно другой язык. Россияне не понимают белорусский язык. Белорусский язык очень похож на украинский, и мы можем понимать друг друга без переводчика, а россияне – нет. Но Лукашенко русифицировал Беларусь. Мы должны понять, что за эти 30 лет он тянул нашу страну в Советский Союз в прошлое. А белорусы хотят в будущее. Узбекистан впервые в этом сезоне сталкивается с резким изменением погоды, близким к аномальному похолоданию. В ближайшие дни ночью температура воздуха опустится до отметки минус 10 градусов по Цельсию, а в северных районах и в горах от минус 13 до минус 18. Местные СМИ пишут о том, как эта температура может повлиять на граждан страны и на энергетический сектор. Однако эта волна холода не станет большой нагрузкой для систем. Во-первых, она не будет продолжительной и не вызовет длительного аномального похолодания в большинстве регионов республики. Во-вторых, похолодание наступает в период, когда регион уже адаптировался к резкому снижению температуры. Он сможет сделать в доме уборку, постирать ваше белье и мило вести беседы. В Норвегии продолжают тестировать человекоподобного робота Нео. Он создан для того, чтобы экономить время живого человека. Кроме того, разработчики говорят, что роботом можно управлять на расстоянии, с любой точки мира. Кроме того, в Нео есть функция удаленного присутствия. Нео, например, может принимать гостей, ваших друзей, в то время, когда вас нет дома, но при этом вы телепортируетесь в робота и полностью им управляете. Мы начинаем с простых вещей, хотя в робототехнике ничего простого нет, но стирка, уборка, наведение порядка и выполнение повседневных домашних задач, верно? Кроме того, это будет отличный компаньон. С ним можно разговаривать, вести интересные беседы. Он может чему-то научить и развлекать. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой лайк и комментарий. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в наших телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.